With you in the middle. И всем привет! Сегодня у нас такой необычный выпуск. Мы посмотрим, то есть, как развивался, можно сказать, мой канал. На нем уже 12 подписчиков. Скоро Новый год, это как бы новогодний выпуск. И выпуск то, что у меня 10 подписчиков уже все-таки набралось, уже даже больше, 12. И то есть приколы тоже будут, просто немного сейчас поговорим, минутки 2. На фоне у нас Майнкрафт, логично как бы. И вот, что же я хочу сказать. Я хочу сказать, что эти 12 подписчиков набирались, реально долго. Наверное, примерно 2, может даже месяц. Я стараюсь, делаю, я все-таки монтирую. Вот я, например, Майнкрафт даже вообще его не перевариваю, то есть, надо было в него поиграть на фон. То есть, приколы, мне кажется, очень, подбираю, чтобы были немного, чтобы были хотя бы не просто, чтобы там кошка, например, ходит и и что смешного, а именно, чтобы они были ржачные, то есть, смешные. И получается только вот такие вот комментарии и ненавистные отзывы, то есть никому не нравится. Никому не нравится, у меня все-таки бывает. У меня, вот, например, на первом видео у меня 30 просмотров, 6 лайков и комментариев. Да. И давайте же начнем. Express yourself. I'm a foodie, I'm a foodie, I'm a foodie, I'm a foodie. Yeah, I'm a foodie, I'm a foodie, I'm a foodie, I'm a foodie. I'm a foodie, I'm a foodie, I'm a foodie. That's why my body looking juicy. Yeah, I'm a foodie, I'm a foodie, I'm a foodie. Got breast, got belly, and a ain't nothing gonna break my stride. Nobody gonna slow me down. Oh no. Elle se rappelle d'une carton.